Уже в 10-й раз на Кубани проходит фестиваль современного молодежного творчества «Свежий ветер». По традиции на нем выбирают лучшие коллективы и соло-исполнителей в различных номинациях. У победителей есть шансы стать знаменитыми не только в крае, но и по всей стране. Недавно «Свежий ветер» подуло и в нашем городе. Чем на этот раз удивили и порадовали молодые творческие белореченцы на отборочном этапе фестиваля в рубрике «Иду на ты» с Натальей Пирс. Эти ребята пришли сюда, чтобы сыграть настоящий рок. А вот насколько хорошо они это сделают, будут оценивать жюри и зрители. Открывает «Свежий ветер-2015» молодая команда «Ноу». Мы сейчас сыграли каверы, не свои, но в своих песнях мы пишем о многом. Не на какую-то конкретную тему все песни, а каждая песня о разном получается. Одна про ангела, вторая про жизнь, про всю реальную. Вот. Третья там какая-нибудь история получается. Группа с оригинальным названием «Бешеная корова» играет в стиле дэткор и сразу убивает наповал мощным вокалом фронтмена. Такой прием исполнения называется гроулингом. Кстати, собрались музыканты вместе всего за 10 дней до фестиваля. Все у нас, получается, музыканты не самоучки. Получается, мы даже до сих пор учимся в учебном заведении, вот, музыкальная школа, да. И как-то так сложилось, что мне, допустим, с детства нравились барабаны. Вот я ударник вообще как. Ну, вот решил попробовать себя в роли вокалиста. Вот Дима тоже ударник со мной, одноклассник. А это наш гитарист. Но это вообще отдельная тема, это человек. Легенда будет. Это гитарист еще раз доказал, сыграв в составе следующей команды «Freedom». Драйвовый хэви-метал и песни о проблемах современного мира. Играть ребята начали около 3 лет назад. Постепенно мы начали собирать состав, находить хороших музыкантов. Пришли в молодежный центр и нам разрешили там заниматься. И вот на протяжении 3 лет мы занимаемся, ну и надеюсь, что мы достигнем каких-нибудь успехов. Следующая традиционная номинация фестиваля – битбокс. Увы, пока в этом направлении работают слишком мало белореченцев, но зато весьма достойных. Мы занимаемся 3 года, начали заниматься, в Питер поехал, и там я услышал, и вот приехал, решил ему рассказать, и с ним начали заниматься. И мы, короче, каждый день висели у него дома, там смотрели видюхи, по часа 4, наверное, учили один звук, там, короче, вообще жестко. Это было сложно. Я занимаюсь непосредственно битбоксом уже 10 лет. Ни одного самоучителя не открыл, все пытался сам, звуки придумывал, все это делал, как бы. Закончил музыкальную школу, поэтому, в общем-то, в принципе, когда-то начал писать рэп. Судя по всему, именно этой музыке отдает предпочтение современное молодое поколение. В номинациях «Рэп-соло» и «Рэп-группа» выступили сразу 7 участников. Так, ребята из команды «Юкаид» уже не раз зажигали на «Свежем ветре». Зрителей больше привлекает, например, текст. Кочевая музыка. Когда минус, во-первых, кочевый должен быть. Вот, потом артистизм, наверное, на сцене, это в первую очередь. Ну и подача, самая главная подача. Если у тебя нет подачи, то ты пролетаешь. Единственная девушка на фестивале выступила в дуэте с рэпером Сент Джоком. Мечты тоже сбываются.
У нас вообще как бы группа Rhymes Fate называется. Вот парень стоит рядом с нами. Вот мы с ним очень давно уже занимаемся, примерно 5 лет музыкой, именно в хип-хоп стиле. Девочка недавно крестила моего племянника. Да, мы познакомились там, получается. И начали делать вместе. Я услышал, как она поет, мне понравилось. Предложил совместный трек, и мы записали. 2 трека у нас уже с ней есть. Собираемся делать полный альбом. Самая яркая внешняя команда сразу взорвала зал позитивными эмоциями. Заявить о себе Бас-Барабас Клэн решили шуточным треком про тех, кто круглыми сутками играет в компьютерные игры. В этом мире я геймер, убиваю на лайне с ворога. Есть приятное обстоятельство, то я люблю, это здорово. Идея появилась очень давно, вчера вечером. Мы быстренько собрались ночью, написали текста, подготовили хороший минус. Спасибо Носкову. Порепетировали по скайпу. Единственный участник в номинации «Брейкданс» – знаменитые Play Move. Каждый год ребята неизменно выступают на сцене «Свежего ветра». Ну вот и настала пора объявить победителей, то есть тех, кто отправится на зональный этап в Курганинск представлять наш город. Лучшая рок-группа Freedom, битбокс Алистер, брейкданс Play Move, рэп-соло Данте и новые рэп-звезды города Бас-Барабас Клэн. На самом деле все ребята почти никакого отношения к рэп-сцене не имеют. Вот, это 2 акробата, я занимаюсь рок-музыкой, играю, веду мероприятия. Я играю в компьютер. Он просто играет в компьютер, поэтому решили открыть свои таланты, поэтому тоже все дерзайте, не сидите на месте, любите свой город, вот так. Да. Йоу. Иду на